Вы знаете, как это бывает. Умирающая собака обнимает своего хозяина перед эвтаназией, но ветеринар заметил что-то странное и внезапно остановился. Дорогие зрители, прежде чем мы продолжим, напишите в комментариях, где вы находитесь. Нам правда интересно узнать, из какого вы города. Приятного просмотра. Над Варшавским ветеринарным центром Нововет завершался холодный вечер, и тусклый свет ламп отражался в стеклянных дверях приемного отделения, когда туда вошел измученный Михаил, держа на руках свою немецкую овчарку Гектора. Пес был почти неподвижен, едва дышал, его взгляд стекленел, и каждому, кто видел их, становилось ясно. Это похоже на последние минуты. Михаил, ссутулившийся под тяжестью бессонных ночей и страха, прошел в процедурный кабинет, где доктор Камила Рудковска готовилась к эвтаназии, стараясь сохранить профессиональное спокойствие, хотя уже по выражению ее лица было понятно, что картина тяжелее, чем она ожидала. Гектор поднял лапы и прижался к Михаилу, словно делая слабую попытку обнять. И в этот момент даже ассистенты, привыкшие к подобным ситуациям, замерли. Воздух будто стал гуще и тяжелее. Камила подняла стетоскоп, приблизилась к собаке, но, услышав странный, неровный звук биения, неожиданно остановилась и прошептала: «Подождите. Нет, я не уверена, что мы должны делать это прямо сейчас». Она повторила измерения, затем попросила ассистента принести термометр, портативный анализатор крови, набор для быстрой биохимии и дополнительный фонарик для осмотра слизистых. В движениях Камила была сдержана, но в ее глазах мелькнул интерес, тот профессиональный блеск, который появляется, когда опыт и осторожность подсказывают: здесь может быть шанс. Михаил поднял голову. Впервые за долгое время его лицо выражало не только отчаяние, но и робкую надежду. «У него пониженная температура, да?» — произнесла Камила, проверяя данные. «Но это не выглядит как полиорганная недостаточность. Я вижу признаки интоксикации или тяжелой инфекции. Это состояние может имитировать конец, но при правильном вмешательстве иногда разворачивается вспять». Михаил едва смог произнести: «Инфекция?» Но он просто стал вялым, перестал есть. Я думал, что это возраст. Его голос дрожал, в нем смешивались вина и удивление. Как он мог не заметить ранних признаков? Возраст — последнее, что стоит рассматривать как диагноз, мягко заметила Камила, фиксируя катетер на лапе Гектора и вводя первую дозу антибиотиков широкого спектра. Она распорядилась подключить капельницу, кислород, а затем отправила кровь на экспресс-тест, параллельно проверяя состояние сердца и дыхательной системы. В комнате зазвучало тихое жужжание приборов. Кто-то включил успокаивающую музыку на минимуме, чтобы не тревожить пациента. «Сейчас он в критическом состоянии», — сказала она. «Но это не тот случай, когда мы должны сдаваться. Я в этом точно уверена». Ассистенты двигались слаженно, словно отработанная бригада, подготовили шприцы, стерильные салфетки, подключили датчики. Михаил сел на стул рядом, взял лапу пса в ладонь и тихо шептал: «Гектор, слышишь меня, дружок? Я здесь». Его пальцы дрожали, но прикосновение было теплым и уверенным. Пока аппараты фиксировали пульс и давление, он стал вспоминать первые прогулки, как Гектор, будучи щенком, прыгал ему на плечо, как он подставлял мокрый нос для утешения в самые трудные дни, как пес охранял дом от шумов и одиночества. Эти моменты давали ему силы не падать духом и верить, что еще не все потеряно. Время потекло тягуче. Час сменялся другим,
Лампы в центре стали тусклее, многие сотрудники ушли домой, но Михаил не шелохнулся. Ночь растянулась на несколько бесконечных часов, в которых слышались только ритмы мониторов и редкие шорохи. К полуночи Камила вышла из лабораторного блока с распечаткой и сказала: «Состояние стабилизировалось, у него тяжелая бактериальная инфекция, возможно, вызванная зараженной водой или испорченной едой. Следующие часы будут определяющими. Если организм выдержит удар, есть шанс». В ее голосе звучала осторожная надежда. Она объяснила варианты лечения, риски и необходимые процедуры, словно врач и друг одновременно. Михаил слушал, всматриваясь в бумаги, затем благодарно кивнул. Он был готов к любой борьбе за жизнь своего пса. Михаил остался в холле, пытаясь удержать себя от паники, слушая, как за дверью тихо перекатываются металлические тележки и пищит оборудование. Он не сидел на месте. То вставал пройтись, то возвращался и заглядывал в смотровую, где виднелось силуэтное движение. Ночь была долгой, но безмолвной поддержкой стали короткие сообщения и звонки от друзей, узнавших о беде. «Держись, мы рядом». Они словно добавляли ему сил. Утром Камила позвала его, и то, что он увидел, словно повернуло время вспять. Гектор медленно открыл глаза, облизнул сухую морду, и хвост слабо, но уверенно ударил по одеялу. Небольшой жест, и в нем заключалось все: жизнь, воля, упорство. «Он реагирует», — сказала Камила с теплой улыбкой, и это очень хороший знак. Михаил сел рядом, прикоснулся к его голове и впервые за 2 суток выдохнул по-настоящему. Слезы сами по себе, тихие, неудержимые, катились по щекам. Долгое напряжение словно растаяло. Персонал клиники, наблюдавший за ними, отступил ненавязчиво, давая пространство этим двум, которые так много значили друг для друга. Следующие дни превратились в длинную, изматывающую, но наполненную надеждой рутину. Михаил приходил утром, читал Гектору вслух, трогал его лапу, приносил мягкие игрушки, которыми пес играл в молодости. Он приносил старые фотографии и включал записи детских голосов, которые Гектор знал. Радостный шум той жизни, где он был частью семьи. Это были ритуалы исцеления, не только для тела, но и для души. Персонал клиники уже узнавал его по шагам. В коридоре улыбки немного светлее, когда он проходил мимо. Кто-то всегда заботливо подавал чашку горячего чая или предлагал плед. Камила несколько раз предупреждала: «Не перегружайте его эмоциями. Он еще слаб, но он боец, это видно». И действительно, через несколько дней Гектор попытался подняться, сначала провалился обратно на одеяло, но затем, дрожа, сделал еще одну попытку и смог встать. Этот момент запомнился всем. Сотрудница с накидкой, едва сдерживавшая слезы, помощник принес стул, чтобы Михаил мог поддержать пса. Михаил едва успел подхватить его, обнял и повторял: «Ты сможешь, слышишь, ты сможешь». Персонал клиники улыбался. Наш железный пес снова в строю. Маленькие победы, первый день, когда он съел немного кашицы, первый короткий шаг по коридору, первый раз, когда он самостоятельно подошел к миске, становились праздниками и воскрешали в людях веру в чудо. Через неделю Гектор уже уверенно ходил по палате, немного прихрамывая, но бодро, иногда даже подходил к двери, будто намекая, что пора домой. Вокруг витало ощущение возрождения.
Люди привычно обнимали друг друга, делились радостью, но никто не забывал, что впереди восстановление. Когда пришли окончательные анализы, Камила сказала: «Инфекция полностью отступила. Он выжил благодаря своей силе и вашей настойчивости». В ее словах звучала искренняя радость за пациента и уважение к хозяину. «Он выжил благодаря вам», — ответил Михаил, глотнув комок в горле. Благодарность, смешанная с усталостью, заполнила все промежутки между словами. Камила, чуть покраснев от похвалы, отмахнулась. «Мы просто делали свою работу». День выписки стал настоящим событием. Михаил пришел заранее, купил новый ошейник, и сердце его билось так сильно, что он с трудом удерживал руки. Он выбрал мягкий теплый плед, в который завернул Гектора на дорогу, и пару лакомств для праздника возвращения. Когда дверь палаты открылась, и Гектор вышел самостоятельно, чуть неуверенно, но гордо с приподнятой головой, сотрудники в вестибюле замолчали, а затем кто-то начал тихо аплодировать. Это было простое человечное проявление. Аплодисменты для того, кто вернулся из тумана смерти. Пес остановился, оглядел всех, будто понимая, что его возвращение — маленькое чудо. Его глаза, еще немного затуманенные, искрились благодарностью. На улице стояла ранняя весна. Легкий ветер приносил запах влажной земли, приглушенных цветов и свежести. Свет казался мягче, чем раньше, и мир чуть добрее. Михаил наклонился к Гектору, обнял его за шею и прошептал: «Я думал, что потерял тебя, но теперь знаю, что у нас впереди еще много нашего времени». Эти слова весили много. Обещание, клятва, благодарность. Гектор тихо проскулил, уткнувшись мордой ему в плечо, затем сделал шаг вперед, а Михаил пошел рядом. Медленно, но вместе, бок о бок, так, как они ходили всегда, возвращаясь не просто домой, а к самой жизни, которую им оба пришлось заново отвоевывать. Дни после выписки стали новой главой. Восстановление длилось недели, требовало аккуратных упражнений, приема медикаментов, внимания к питанию. Михаил менял режим прогулок, уделял больше времени массажу лап и мягкой гимнастике для восстановления мышц. Он записался на консультации у кинолога, чтобы помочь Гектору вернуть оптимальную форму. Иногда был рецидив слабости, и Михаил в срочном порядке вез пса на осмотр, но каждый раз надежда возвращалась с поддержкой профессионалов. Эта история стала примером того, как внимательность ветеринара и решимость хозяина могут вернуть жизнь даже тогда, когда все кажется безнадежным. Она показывает, что диагноз «прощай» не всегда окончателен, и что профессионализм, опыт и человечность способны творить чудеса в кабинете клиники. Она учит нас не терять надежды и помнить о том, что даже в самые мрачные часы есть место для неожиданного поворота судьбы. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. Поделитесь, были ли у вас похожие случаи, когда питомец вернулся из того, что казалось безнадежным. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.